Где? Мужчина? Да идите.
могли, это день победы. Ворогам пропал, это праздник, сединою на висках, это радость, за слезами готовы защитить мы от врага во имя жизни. Свою отчизну готовы защитить мы от врага. На завтра! Да, скорее всего. получает награду. Оп, ставили медаль, получает.
Можна! Ти ж сказав, що ти